Нащадки, пам'ятайте про тих, кого вже немає. Дітям своїм розкажіть про них. Нехай слова і пам'ять не померкнуть у віках. Цей заклик став лейтмотивом усього геройко-патріотичного заходу, з метою вшанувати пам'ять закатованих у німецько-фашистських концтаборах під час Другої світової війни і передати історичну правду про злодійства фашизму шкільній та студентській молоді, ветерани центру по зберіганню правди історії Харківського обласного комітету. Міжнародної української спілки учасників війни спільно з викладачами і студентами провідних вишів Харкова при підтримці Харківської обласної бібліотеки імені Короленка провели науково практичну конференцію під гаслом Фашизм не повинен повторитися. Всюду, де ступала нога німецького солдата, або лі появлявся Есесус, завершалісніслихане по своїй жорстокості приступлення. жертвами которых становились мирные люди, женщины, старики, дети. На международном судебный процесс над главными нацистскими преступниками, который открылся 20 ноября 1945 года в Нюрнберге, было предъявлено около 200 тысяч показаний, но отчислены немецкие документальные материалы в виде приказов, Распоряжений, фотографий, отчетов документальных фильмов – все это было доказательством злодеяний фашизма. Основным планирующим документом по практической реализации идеологии фашизма является Генеральный план ОСТ – план ликвидации славян в Европе. В основу этого плана легли установки Гитлера из его работы «Майн камф» или «Моя борьба». Руководителем группы по разработке плана ОСТ был штандартен фюрер СС профессор Берлинского университета доктор Конрад Майер. Работа плана велась под личным наблюдением Гиммлера и ведомства Розенберга. Основной целью генерального плана ОСТ было решение вопроса, как управлять захваченными территориями и проживающими на них народами. Воістину людино ненависницьким документом нацистської Німеччини став генеральний план Ост: план поневолення і знищення населення на завойованих територіях. Громадянам було уготовано або вигнання до Сибіру без засобів на існування, або доля рабів арійських господарів. Обґрунтуванням цих цілей служили расистські погляди нацистів, презирство до слав'ян і інших народів, яких вони вважали, недолюдьми. людьми. Согласно сохранившимся документам, описывающим план Ост, германская нация считалась высшей расой, арийской расой и господствующей. На завоенных территориях необходимо было оставить только такое количество, которое необходимо для обслуживания немецкого колониального населения. Остальное население, собственно говоря, будет излишним, подлежит уничтожению. Вот основной принцип, который был заложен в план Ост. Самым чудовищным злодеянием фашистов в Харькове было поголовное уничтожение еврейского населения. Только в течение декабря 41 января 42 года на 8 километрах от Харькова, возле хутора Лагань, так называемом Длобецком Яру, было расстреляно до 20 тысяч евреев, жителей города Харькова. Этих людей сначала согнали в бараки, затем было объявлено, что будет перепись 26 декабря 41 года якобы они поедут в Полтаву, Ромна, Кременчук, подъехали закрытые автомашины, полицаи вталкивали насильно в эти машины, в течение нескольких дней жители своеобразного гетто были вывезены, угнаны пешком в Длобицкий яр, были расстреляны. воскресенье живот и покой усопших раб Твоих, в кресте Божий наши Тебе славу высылаем с обезначальным Твоим Отцем и с Пресвятым Благим, животворящим Твоим Духом, ныне и пресно и во веки веков. Богородиці, погородяться спасіна хвилиною мовчання і православної літії, полеглими під час німецько-фашистського терору, було вшановано пам'ять тих бійців, що полягли на полі брані військовополонених, закатованих у в'язницях, знищених за колючим дротом фашистських концтаборів, дітей і жінок, страчених під час окупації. Час і великий лікар, і великий суддя, але навіть за давністю років. Немає виправдання фашизму і жорстокості. Сучасні дослідники Другої світової війни підрахували, що якби кожному загиблому окремо присвятити хвилину мовчання, то жалоба тривала б безперервно не менше 32 років. В ходе войны, когда фашистам понадобились миллионы рабочих рук, в Германии было образовано ведомство по трудовым резервам восточных оккупированных земель. Гитлер назначил руководителем этого ведомства фрица Заукеля с главной задачей по организации насильственного угона в Германию населения с оккупированных государств. Заукель стал главным поставщиком людских резервов, по его приказу сгоняли тысячи людей, которых вылавливали круглосуточно, как животных. Затем грузили в товарные вагоны и вывозили в Германию. Точно так же хотела сказать о моей маме Дорошенко Варвара Павловна. Она была угнана с Сумской области Ахтырского района села Яблочно. Ей так досталось плохо. Она закрывала заслонку и утром ее находили как мертвой. Ее вытаскивали среди зимы, за волосы вытаскивали к колодцу, и из колодца доставали воду и поливали ее до тех пор, пока она не приходила в себя. На территории Украины сейчас точно не знаю, почему ученые боятся называть эту цифру, но было более 230 концлагерей. И для взрослых, и для военных, и для детей из Украины было вывезено на принудительные работы в Германию более 2,4 миллиона человек. По одним данным кое-где я встречал, и другие данные, там 3,5 и прочее, но много все же 2,5 миллиона человек. Маленька дівчинка у барвистій сукні із лялькою в руці, що сумує за втраченим дитинством понад 70 років, продовжує жити у свідомості дорослих жінок, бо у реальному житті іграшок у них не було. Та дівчинка із далекого дитинства і сьогодні розгублено дивиться беззахисними і безпорадними очима, в яких відбився колючий дріт концтабору, три ярусні нари, замість ліжка і нецукерки. цукерки. обаженный сухарок. Это лагерь Маутхаузен. Это под Веной где-то в Австрии. Там был лагерь для матерей с детьми. И можно сказать, что мне по счастливой случайности удалось там выжить. Первый раз, когда дети болели корью и многие умирали, и уже пришли, сказал доктор, что я тоже уже как претендент, потому что у меня не было ни пульса, и я уже была черная, глаза, значит, закрыты. Пошли за носилками. А моя мама меня спасла каким образом? Она положила мне лед к сердцу, а к ногам бутылки с водой. И вот появился робкий такой пульс. Они пришли забирать меня, а я жила. Ре, реанимировала меня мама. Тогда же этот доктор похвалил ее, похлопал по плечу и говорит, мутер гуд за этот поступок. В самом лагере там был дежурный, кто отвечал за детей, а женщин посылали. Они там на какой-то фабрике работали. Ну, там написано в справках, я там уже забыла, в маминых справках. Потом, значит, посылали на поля, там что-то их делать. Дежурные оставались, значит, с детьми, а сами женщины работали. Были мы в лагере Блихамер. Это седьмой по счету лагерь Освенцима, последний. Я помню, что внутри был лагерь военнопленных мужчин. Как показывают в фильмах они в таких в таком полосатом. Это действительно так. И шапочки эти, и то, что они за двумя колючими проволоками были, и, и то, что вышки стояли там патрульные, и что ходил с собакой, которой мы очень боялись, дети. Чем питались? Я помню, что мне приносили сестры. Повезло нашей семье, мачеха она сбросила там. Мы остались втроем, три сестры. И знаешь, что средняя сестричка, она работала у переводчицы, нянчила девочку. Она нам очень помогала. Помогала тем, что она, во-первых, она платила сестричке, Лизе платила 25 марок. Она уже могла что-то купить. И имела свободный выход. Остальные никто свободного выхода не имел. Повезли нас в эшелон, погрузили. Этот эшелон шел через Польшу. Такие эшелоны тогда возили этих людей, которых гоняли в Германию. Не доезжая три километра до Варшавы, состав этот остановили. И он стоял где-то в поле каком-то. И мы, я, мама, сестра и несколько еще семей совершили побег. И я в это время была ранена в ногу. Но ранение было не очень сложное. В ногу мягкую ткань, как мама пишет. Я маленькая была, мне 6 лет всего было. Історія дітей війни, якщо і не безкінечна, то дуже і дуже довга: тисячі сиріт, мільйони сумних спогадів про світ дитинства, стежку який обірвала війна. Люди, що повернулися з німецького полону, були духовно і фізично зломлені. Більше того, вони офіційно вважалися особами. Чия лояльність була сумнівною. Більшість дітей війни, рядових її свідків та жертв, особливо тих, що побували за колючим дротом концтабору, довгий час жили не привертаючи до себе увагу суспільства. Страждали мовчки, згадували ті страшні часи на самоті. 1944 року четвертого мама була по мов тисячу году. Угнана вместе с отцом работала она в сельском хозяйстве у хозяина. Ну вот и как в справке написано, с ней была дочь Людмила. Все. Поговорите со всеми людьми, которые старшего такого возраста были там. Это даже мужья не знали, что жены их пребывали в Германии жили, совместную жизнь, прожили, а не, не знали. Это так преследовалось. Понимаете, вы не удивляетесь. Это очень преследовалось раньше. И поэтому под, под строжайшим секретом, под, э, ну, под такой завесой. Поэтому я не, ничего не могу. Это если бы сейчас она была живая, я бы расспросила поподробнее. Начали приезжать, хозяева разбирать. Но я была вот такая маленькая. А со мной была одна моя подруга, переводчица, нам сказала, пишите, что вы сестры, вы будете вместе, у вас одна фамилия. Но ну, я Григоровна, она Петровна. Ну, мы так и записались. И вот мы, когда нас стали разбирать, да, и мы друг без друга никуда. Мы сестры. Она повыше меня ростом. А одногодки мы. Ее берут, а меня не хотят брать. Нас уже с ней забрал Самый последний хозяин, тот, у которого я была. Ее он отдал соседу, а меня к себе забрал. Приехали жнива. Вот, носить стайки, носить эти снопы. Вот, возьму я четыре снопа, два нет, только бери четыре. Возьму и у меня только видно чуть-чуть макушка. Подойти с ног, значит, два подмышки беру и два так, и волокна. Маму в 42-м году вывезли в Германию насильно. Она там познакомилась с моим папой, и я родилась там. В час дня налетели самолеты, и маму беременной взрывной волной отбросила Она потеряла сознание. А когда она пришла в себя она спросила, а дитина жива? Они говорят, жива, только в вашком состоянии. Ну вы ее хоть перехрестите, бо она умре и будет Я говорю, мама, почему ты так сказала, что, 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 я должна была обязательно умереть? Она говорит, а у, у, кого рождались дети, они умирали. Я думала, что и ты умрешь. А оказывается, им брали кровь для немецких солдат раненых. Они Летят и подают нам глаза, Не потому ль, так часто и печально мы замолкаем. Жахи фашизму через створену систему концтаборів пройшли 18 мільйонів чоловік, 11 мільйонів знищені за колючим дротом. Кожний п'ятий з них дитина. Про історію харківського дитячого будинку, який в роки окупації був розташований в сокольниках, де дітей примусово використовували як донорів. Світ дізнався під час судового процесу над фашистськими злочинцями у Нюрнберзі. Раз в неделю в приют подъезжала серая машина душегубка, которую немцы называли Газенваген. При виде этой машины старшие дети, которые еще могли двигаться, убегали стремительно в лес. Остальных немощных и слабых загоняли в закрытый фургон и увозили в неизвестном направлении. Больше этих детей никто никогда не видел. Так проводилась так называемая санитарно-биологическая очистка детского дома «Сокольники». Часто к приюту приезжала иная машина с большими красными крестами по бокам, которая увозила очередную группу ребят в расположенный неподалеку госпиталь раненых немецких летчиков на так называемые прививки, как внушали женщины-врачи. Что касается питания в приюте, то стоит отметить, что дети были обречены на медленное голодное вымирание, получая при немцах 140 граммов хлеба из просяной муки. Иногда кормили детей похлебкой, разваренными в воде остатками еды немецких солдат. Все остальное время детдомовцы были на подножных кормах. С приходом весны питались луковицами подснежников, различными корешками, прошлогодними желудями. Летом – листьями и цветами липы. Осенью – дикими грушами. Зимой копошились на свалках и мусорниках. Ели также мерзлую свеклу, гнилую морковь, кислицы, проглатывали улиток, жевали различных насекомых. Как следствие, желудочные болезни косили малышей десятками. Сокольники, лісопаркова зона Харкова, клаптик справжнього лісу у мільйонному мегаполісі, але є в цьому лісі одна стежка, котра веде до поховань маленьких соколят, що загинули від рук фашистів, таємні позначки, мітки, хрестики на деревах, велетнях поставили ті соколята, яким пощастило вижити. Официально, будем говорить так, может мы и стоим на трупах, я не хочу утверждать, но официально обозначены вот эти вот две могилы. Тут захоронение более двух тысяч человек. Крики были невероятные. Вы понимаете, детей, ребенок лезет с этого, кричать, дяденька, Ганс, не убивай меня, я хочу жить. Это вот вот, вот свидетели показывают. А он его, а потом ногой сбрасывают и живем потом за кого. Это свидетели это показывают, что тут творилось. За даними звіту міської управи, протягом 1942 року у сокольники надійшло 1602 дитини. На кінець 1942 року у притулку залишилося 158 дітей. Це менше 10 від списку. В окремі періоди фашисти знищували до 90 сиріт. Дитячий будинок у сокольниках у повоєнний час за умовами утримування був визнаний концтабором. его жители малолетними въязнями. Ежегодно 2 мая у памятника замученным детям Сокольнического приюта проходят традиционные встречи бывших узников детдома. Нелегко вспоминать прошлое, в котором они были лишены своего детства. Они хотели бы забыть все ужасы пережитого. Но память о тех, кто остался навсегда в могилах лесопарка, не разрешает им отдать полному забвению, Прожити угоди. На окупованих територіях фашистами спалювалися цілі села разом з дітьми, людьми похилого віку та жінками. За роки війни було вбито 60% євреїв, 30% циган, 10% поляків. Кожний п'ятий українець не дочекався перемоги. Ці народи знищувалися німецько-фашистськими окупантами ціле Ветеранів Харківського обласного комітету міжнародної української спілки, учасників війни, потішив той факт, що студентська молодь не байдужа до героїчного минулого країни, свого міста до подвигів харків'ян, котрі, ризикуючи власним життям, боролися із окупантами. Уроки німецької окупації Харкова. На території Холодногірської в'язниці розмістився один із найбільших концтаборів, створених на території України шталах «Шталах-363». Одночасно в ньому знаходилося до 20 тисяч осіб, а кількість військовополонених, які загинули тут, перевищує 30 тисяч. Багато військовополонених, які пройшли цей табір, вціліли завдяки допомозі знаменитого харківського лікара-хірурга Олександра Міщанінова. Під час окупації Харкова йому вдалося відкрити на базі дев'ятої міської лікарні відділення Червоного Христа. Ось у цьому будинку міщанінов жив. А в цьому Лікував більше двох тисяч солдатських життів, він врятував від смерті у концтаборі Шталах 364. А коли закінчився харч, взявши возика, лікар пішов побиратися. Слава лікаря була настільки великою, що відтоді люди кожного дня самі залишали на сходах лікарні їжу, розуміючи, що це для хворих. Першими відгукнулися жінки. Багато хто пропонував і свою допомогу. А частина нових активістів Міщанінов відправив готувати їжу для військовополонених цього табору, а інших повів витягувати з під уламків гуртожитку залізні ліжка. В лісопарку возле посілка Сокольники німецькими окупантами було розстріляно около 4 тисяч людей. Серед них були догола роздіти жінки. Спецкомиссией, расследовавшей деяния фашистов в лесопарке, было вскрыто 9 котлованов глубиной до 2,5 метров, длиной до 20 и шириной до 12 метров. В селе Подворки, Харьковская область, фашисты расстреляли 900 стариков, женщин и детей. Местные свидетели рассказывают, среди заключенных было много стариков, старушек, детей, женщин. Арестованных избивали резиновыми палками, морили голодом. Суточный рацион составлял 300 грамм хлеба или жидкий суп. Работали они на строительстве дорог. Другая световая война, с которой наибольшее тесно повязано слово фашизм, стала наикрывавейшей в истории Нашої цивілізації, учасники науково-практичної конференції на тему фашизм не повинен повторитися, аналізуючи події Другої світової війни, намагалися з'ясувати, у чому ж причина появи фашизму, і закликали всіх небайдужих людей зберігати правду історії Другої світової війни, бути толерантними один до одного і стояти на сторожі безпеки і миру. Данная конференция яркое свидетельство того, что фашистские злодеяния 70-летней давности никогда не будут забыты. Вместе с тем хотелось бы отметить, что эхо тех страшных событий от десятилетия к десятилетию постепенно стало затихать. Пережившие войну украинцы верили, что ни одно из последующих поколений граждан нашей страны не услышит звуки автоматов и не услышит разрывов пушечных снарядов. Однако реальность, которую мы уже ощущаем, оказалась несколько иной. У всех украинцев сейчас на слуху похороны участников АТО, у всех украинцев на слуху такие слова, доселе незнакомые, как террористический акт, военнопленный. это самое, что ни на есть страшное. Это раздается в Ухе Альте. Колокольный звон, колокольный звон, Это возродилась и окрепла. В медном гуле праведная кровь, Это жертвы кожи не из пепла. И восстание. Картини апофеоз війни Василь Верещагін зробив напис: присвячується всім великим завойовникам, минулим, сьогоднішнім і майбутнім. Піраміда із черепів на фоні зруйнованого міста, людське життя і тих, хто прийшов з мечем, і тих, хто боронив рідну землю. Ось найвища ціна будь-якої війни. Фашизм не повинен повторитися.